Приветствую всех на канале. Вот к нам привезли Kia Optima гибридную. Автомобиль к нам пришел в таком состоянии, разобранный. Батарея откручена от кузова, крышки сняты. Это мы уже подставляли сюда блок питания для того, чтобы зарядить аккумулятор, потому что аккумулятор был тоже севший. Здесь все откручено. Чека была снята, я ее поставил на место для диагностики. И к нам автомобиль привезли с тем, что автомобиль не запускается. Он не запускался и на аукционе. Автомобиль привезен в США. Вроде повреждения не сильно значительные. Подогнут радиатор кондиционера, основной радиатор. Лонжероны вроде стоят на месте. Перебитых проводов нету. И автомобиль привезли с тем, что куча блоков не видит друг друга. Первоначально я думал, что здесь просто будет опять, как на Хонде, когда-то я уже делал, перебитые провода вследствие ДТП. Мы их восстановим, и автомобиль поедет. Но здесь все немножко не так. В общем, из-за этого решил поснимать это видео, потому что мне кажется, что будет интересно. Сейчас автомобиль у нас уже запускается, потому что мы начали прозванивать КАН. КАН действительно в обрыве, поэтому кинули сейчас провода, которые вот такие вот сопли кинули, для того, чтобы у нас была связь по КАНу. И теперь будем разбираться, в каком месте у нас есть проблема. Почему у нас КАН в обрыве, почему куча блоков, к тому же критически важных, такие как МЦУ, как гибридка, как AirFlip и так и много ключевых, как блок АБС, они не выходят на связь. Для работы я использую конкретно в данном случае Mitchell. Здесь очень хорошие интерактивные схемы, можно отследить, куда какой провод идет, повыделять все. И вот как раз Computer Data Line Circuit, это то, что у нас по КАНу. Здесь вот есть один КАН, вот один КАН, High-Low, и также есть вот этот общий КАН. Вот этот КАН прозвонили, он весь звонится, он и сравнительно небольшой, и он весь звонится. А вот этот КАН, который желтый и белый провод, вот с ним проблема. У нас для того, чтобы лучше отмечать, распечатал эти схемы. Вот так вот они выглядят в распечатанном виде. Вот эти блоки, это основные блоки, которые у нас не выходят на связь. И как раз вот здесь я отмечал каны, какие звонятся. В принципе, там все нормально. А вот эти вот каны у нас не звонятся. То есть он с одной точки до другой точки, с точки А до точки Б звонится, а с точки Б до точки С не звонится. А с точки С есть еще соединение к точке Д. В общем, вот так вот, двумя словами рассказал. Вот теперь нужно найти, где у нас пропало соединение с точки Б до точки С. И вот сейчас как раз уже непосредственно на автомобиле буду этим заниматься. Когда кинул вот эти провода, соединив промежуточные точки КАНа, у нас автомобиль начал запускаться. Так вот, автомобиль у нас запущен, ready, и он у нас при нажатии педали газа он запускается. В общем, сейчас хочу еще раз подключить, посмотреть, какие блоки у нас вышли на связь, какие блоки у нас еще пока не на связи. Так, блоки у нас уже начали читаться. У нас первоначально двигатель был не распознан, мотор Control System был не распознан, автоматическая коробка передач была не распознана. То теперь, вот был такой нет ответа, то теперь эти блоки, в них ошибки, но они выходят на связь. Уже начала переключаться коробка, потому что у нас она не реагировала вообще. На нажатие тормоз не срабатывала разблокировка, и она блокировалась. Вот теперь сейчас посмотрим, какие у нас ошибки. Так, цепь датчика положения привода, низкий уровень сигнала, управление электроникой привода насоса, хладагента, потеря связи с модулем управления. Так, это все в истории, поэтому не буду долго вчитываться. Поудаляю все ошибки и посмотрю, что у нас осталось актуально.
Кстати, сразу насчет пробега. У нас пробег 142 639 миль. Так, что у нас? По двигателю неисправность. У нас потеря связи с решеткой радиатора, датчик окружающей температуры. В общем, у нас все блоки вышли на связь. У нас AirFlip нету, поэтому и датчик окружающей температуры открытый. У нас тоже он на связь не выходит. В общем, теперь буду разбираться с тем, что у нас есть. Так, диагностика показала, что у нас кан не идет на вот эту вот ветку. Не идет отсюда. Ну, то есть дальше блока предохранения точно нету. На блок предохранения частично заходит, частично нет. Но как раз вот здесь вот в блоке предохранителей и есть вот эти вот коммутационные разъемы. Потому что блок МЦУ у нас тоже не подключен, и он идет отсюда. С одной стороны есть, с другой стороны нету. То есть, ну, в любом случае, все сводится к тому, что нужно вскрывать этот блок предохранителей и лезть сюда, смотреть, что здесь и как, и почему нету кана здесь. Еще что интересно, что здесь все-таки проблема сразу по двум канам, вернее, по одному кану, по high и по low. И это говорит о том, что здесь не перебитый один провод, вот где-то отсоединен такой коммутационный блок. И из-за этого у нас обрыв сразу по двум проводам, и high и low. В общем, сейчас надо искать, где у нас есть еще такие соединения. Они есть в салоне. И хочу добраться до, найти, опять-таки, где он находится. И посмотреть, что там происходит. Потому что здесь как-то все очень-очень странно. Явных перебитых проводов нигде нету. Очень такая смутная история по этому автомобилю. В общем, сейчас хочу разобраться, что же здесь не так. Так, у нас сейчас не выходит на связь мотор, МЦУ, автоматическая коробка, АБС, иммобилайзер, но он здесь может не выходить, автоматическое регулирование света фар, активный гидравлический усилитель, система управления гибридным автомобилем, активная заслонка, блок сидений с электроприводом. Но здесь может и не быть их. В общем, у нас не выходят эти блоки. Сейчас я поотмечаю здесь все на схемах, и тогда будем понимать, куда нам копать. Именно вот эти блоки у нас не выходят. Active Air Flip, главный тормозной цилиндр, Electric Pump Unit, Power Control модуль, Hybrid Control Unit, МЦУ, Hydraulic Power Unit. После прозвона всех цепей все сводится в том, что у нас есть неисправность вот в этом блоке предохранителей. И вот можно даже посмотреть, что он уже вскрывался. Вот эти перемычки поломанные. В общем, сейчас тоже буду снимать его. Правда, конечно, очень неудобно, что здесь провода стоят в верхней части, а крышка нижняя снимается. И чтобы ее снять, ее нужно снимать, наверное, будет инвертор. И все это переворачивать в обратную сторону и добираться до этих разъемов. Ну, в общем, что делать? Надо заниматься. Но из-за сложности вскрытия блока предохранителей решил воспользоваться кабель-трекером и прозвонить провода по пути их следования с надеждой, что я найду возможное место их соединения. И все получилось. Кабель-трекером, вот он прозванивает вот эту магистраль. Здесь есть сигнал. Хороший, устойчивый. При том, что здесь сигналов нету. При том, что здесь он есть. А здесь уже нету. Автомобиль уже запускается, все работает. И проблема была всего лишь в том, что вот этот вот разъем не подсоединен. Здесь дальше еще идет концентратор, который раздваивает кан на AirFlip, и кан возвращается, идет на вот эту часть, на вот этот концентратор, и дальше пошла уже на диагностику. То есть всего лишь вот эти две перемычки, кан был в обрыве, и автомобиль никуда не запускался. Казалось бы, разъем, который абсолютно ни на что не влияет, но тем не менее вот так вот он повлиял, что машина у нас запускаться не хотелось. Не хотела запускаться. В общем, проблему решили. Заняло это чуть
больше 1,5 дней, но всякое бывает. Поэтому вот такой вот был ремонт. Сейчас подключу компьютер, почитаю ошибки, проверю, чтобы не было ошибок, и в принципе автомобиль можно будет выдавать. Заявки на сбор ее до состояния целого нам не ставили. Нам была поставлена задача ее запустить. А вот если бы ее сначала собрали бы, то, возможно, не понадобилась наша работа. Возможно, все было бы, ну, невозможно, а 100%. 100% было бы все нормально и без нас. В общем, вот такие вот чудесные американские автомобили. И, кстати, автомобиль, скорее всего, был деформирован, был легкое ДТП, вот, как в какой-то столб. После чего для диагностики разобрали морду, и автомобиль уже никуда не поехал, не запускался, ничего. Но удар был очень легкий, потому что даже безопасность не стрельнула. Вот такая вот ситуация. Вообще-то это видео было снято еще в прошлом году, и я не планировал его выпуск. Но совсем недавно у нас в работе были еще два корейских автомобиля. Электрический Hyundai и гибридная Kia, которые тоже перестали ехать и тоже с проблемой по коншине. Но не вследствие ДТП или каких-либо повреждений, а вследствие... Но я думаю, вы и сами все увидите и поймете. Но в том случае виной оказалась деталь, которая устанавливается на всех современных автомобилях, независимо от типа привода. А на некоторых автомобилях их может быть по несколько штук. Но об этом узнаете немного позже. И чтобы не пропустить, подпишитесь на канал, поставьте колокольчик. До скорых встреч. Всем пока.